В этом видео хочу сравнить самое дешманское автомобильное реле фирмы Автоэлектрика с другими реле нормального человека. В интернете за него просят 75 центов, мне же оно обошлось в $2,5. Покупал в местном магазине. Барыги бессмертны. Первое, что мне не понравилось в этом реле – параллельность ножек друг относительно друга. Для примера возьмем реле времен Союза, поставим реле на ровную поверхность, чтобы понять, что я имею в виду. Это не только эстетика, но и затрудняет доставку реле в разъем. Стало интересно, а что же там внутри творится? Не особо удивляясь, замечаю, что подвижный контакт, который коммутирует ток потребителя, примыкает к неподвижному контакту не всей своей плоскостью, как должно быть, а всего лишь 1/3 своей части. Это связано с тем, что вся катушка и подвижный контакт повернуты от оси корпуса реле немного в сторону. При попытке выгнуть катушку в нормальное положение, отвалились концы катушки от места припоя. Когда пробовал припаять оторванные концы катушки, оказалось, что проволока не медная, как мы привыкли видеть, а алюминиевая. Но поскольку экономия должна быть экономной, то еще и количество витков катушки также занижено вдвое. Нет ничего хуже и скоропортящегося, чем обмотка из алюминиевой проволоки. Обмотав ножки контактов этим алюминием, капнул на это все оловом, и оно прилипло. Сравнивать будем это реле с другими из разных стран и эпох. Правда, в разных весовых категориях, так как это реле самое легкое среди всех участников Олимпиады. Всего-то 15 грамм. Удалось этого добиться путем использования, как я уже говорил выше, сверхлегкой алюминиевой обмоточной проволоки. Помимо веса, также будем сравнивать сопротивление обмоток реле, как одну из немаловажных характеристик. Сопротивление обмотки реле фирмы Автоэлектрика составляет 57 Ом. Первый соперник родом из Соединенных Штатов Америки. Выковырен из джипа Grand Cherokee 94 года выпуска. Вес 28 грамм. Сопротивление обмотки 75 Ом. В интернете просят $4,5 за БУ экземпляр. Второе реле из Советского Союза. Среди всех выделяется железным капизановец корпусом. Но даже без корпуса оно тяжелее нашего испытуемого. 23 грамма. Удалось найти в интернете в продаже по цене 85 американских центов. Сопротивление обмотки 85 Ом. Третье реле шло в комплекте с автосигнализацией, но не знаю с какой. Судя по названию на корпусе Саньо, произведено китайской корпорацией. Весит в 28 грамм. Сопротивление обмотки составляет 82 Ома. За бэушный экземпляр просят почти $5,5. Китайцы были бы не китайцами, если бы здесь не сэкономили. Но сделали они это не на обмотке катушки, а на ножках, которые ее питают. Выполнены они из черного металла. К ним липнет магнит. И последнее, четвертое реле с аббревиатурой на корпусе EL так и не удалось точно определить производителя. Но на некоторых сайтах продавцов указано, что реле данной фирмы применяется на МАЗах. Вес 31 грамм. Сопротивление 80 Ом. Просят за новое, правда на 24 вольта, $2,5. В этом, как и в предыдущем реле, ножки катушки магнитятся. Но не только катушки, также ножка подвижного контакта выполнена из черного металла. Как видите, наш подопытный показал худший результат по сопротивлению катушки. Оно и неудивительно, ведь визуально видно, что объем намотанной проволоки в 2 раза меньше, чем у его коллег. Такая катушка будет потреблять в 2 раза больше тока, чем нормальное реле. На корпусе реле фирмы Автоэлектрика указано, что оно рассчитано на максимальный ток в 30 ампер. Думаю, самое время это проверить. Нагрузкой будут служить автомобильные лампочки главного света 60-х годов. Одна такая лампочка с 2 нитями накала потребляет ток 4 ампера. На моем нагрузочном обруче находится 7 таких ламп, что соответствует току в 28 ампер. Пригрузим контакты реле этим фонариком и посмотрим на результат. Поскольку пусковой ток холодных нитей ламп многократно превышает рабочий, то перед нагрузкой реле прогреем нити ламп без реле, а потом быстро переключимся на контакты реле. Нагрузку держит. Правда, греется подвижный контакт реле. Да и провода тоже. Но дыма не видно. Значит, можно сказать, что испытание прошло успешно. В принципе, этому реле можно дать шанс. Но все же лучше брать реле подороже. С сопротивлением обмотки катушки около 80 Ом. Это будет хоть какой-то показатель качества.